С Днем Победы поздравляю вас! Этот праздник нас объединяет. Пожелаю от души сейчас, чтоб вы горестей войны не знали, чтобы подвиг дедов жил в веках, чтобы раз в году в начале мая в честь победы дети в облака шарики со смехом запускали. Победа в веках пусть живет, и героев пускай прославляют. Пусть помнит наш храбрый народ день этот 9 мая.